Друзья, всех приветствую! Хочу продемонстрировать вам свои отправочки, сделать запись с экрана, как я отправлял отправки, в какие города, какого числа с деком. Да, запись там всего лишь 24 года, но это, друзья, с учетом того, что занимаюсь в общей сложности я продажи с 2018 года, и, как правило, у меня был самовывоз, либо мы отправляли Почтой России, либо какими-то другими курьерскими службами, но последние годы я начал работать со SDEC, и у меня не было SDEC ID, это личного кабинета, и я, друзья, отправлял просто так. Потом в один прекрасный момент сотрудник мне сказал: а почему ты не оформишь SDEC ID? Я у него поинтересовался, что такое. Он говорит: личный кабинет, там баллы копятся, то есть вполне такие существенные и приятные. За каждую отправку я оформил, и еще удобство в том, что не нужно приходить каждый раз с паспортом, что забирать посылку, что отправлять посылку. На самом деле очень удобно, плюс бонусы. Исходя из этого, друзья, у меня записи только с лета 2024 года начинаю. Там несколько сотен, наверное, отправочек. А так отправок за 2017 года, конечно, больше, может там и по 1000. Поэтому, друзья, как говорится, приятного просмотра. Кому это интересно, пожалуйста, смотрите запись с экрана моих отправок с деком по всей стране и в другие страны. Ссылочка на мой магазин будет в описании под этим видео. Если она, друзья, будет не кликабельна, просто скопируйте ее и ставьте, и сразу найдете мой магазин RA Store. Всем приятного просмотра.